вами канал База. Сегодня мы едем в Витебскую область с Машенькой. Автостопное путешествие у нас. Обязательно подпишитесь на этот канал База, потому что если вы не подпишетесь, вы пропустите все самое интересное. Да, Машенька? Да, подписывайтесь. Интересно. Сейчас мы находимся в городе Гоголь. Мы проехали от Минска порядка 70 километров. Все пока идет очень. Мы машину совершенно ставим, лошади. И сейчас поедем уже по направлению в Краснодар. И надеемся, что будет все так же идти, потому что даже несколько минут записать это видео. Но если я выйду, смотрите, потому что лес достаточно сильный. И я не слышу. Ветер, конечно, не жесть. Сейчас находимся в городе Докшице, такой типичный городок, уже не скажу, что советского образца, но застройка преобладает скорее деревенского типа, вот, с небольшими двухэтажными домами, обновленными, конечно же. Сейчас выходим к церкви, к центральной где-то площади мы сейчас будем. Гладыши, да? Это дома культуры. Гладыши. А вам микрогладыши через дорогу? Не микрогладыши. Там. Микрогладыши. Как ты сказала, Катя? Здесь кувшины. Микрогладыши, кувшины. Никого. Вот площадь с фонтаном. Отсутствие людей вообще поражает. Пару человек ходит. Там ресторан Березина. Березина. Уже людей очень поражает, мы все раздельно эти люди. Как оказалось, мы пришли вон даже к истоку реки Березина. Вот подошли к истоку реки Березина. Такой, там такая типа беседки сделана, что-то вроде похоже. С озера. Так называется. И магазин «Исток» от Березины. И там вот указатель Березина. Березина. Куда вообще едете? Домой? Ну, до границы. Там растамаживаюсь и на Чехию. А куда ездите? Там по всей Европе ездите, там, то есть или только в разные? В России могут туда, да? Ну, сейчас у нас последние 9 лет в основном это конец. Россия, Беларусь, Украина, Молдова. По Европе приехали. А что везете? Хорошо. Башуля. С латвийским флагом. Красиво. На тебе флаг Латвии. Шасик, вернее. Едем на Доставское дело. Уже на Доставское. Потом на водопаде Геора. Вот и на фуре прокатились мы. Латвийская. Друзья, за нас, все же все фото, великую.
нашей стоянки. Нам приблизительно Пантелеевский рог, я думаю. Сейчас мы находимся уже почти на Густавских озерах. Вот наш первый незапланированный, сказать, первый незапланированный сход и приезд в Гастов, потому что мы планировали ехать вообще в Норы. Так как я не был на Густавских озерах, решили даже совместно посетить еще Густавские озера. Сейчас мы проедем в сторону стоянок, которые там указаны. Стоянок штук 10. Вот, мы поедем конкретно на Пантелеевский рог, гора Маяк, наш ориентир. И посмотрим Густавские озера, там поснимаем, а завтра уже поедем на водопад Норы. Так что будет интересно смотреть дальше. Сейчас такая милота, дождик закапал грибной и солнце вылезло. Значит, будет скоро радуга. И мы идем прямо к Болеславским озерам. Самое что прикольно, никакой машкары нету, как в прошлый раз. Струсто, правильно, не знаю. Никто не останавливается. Здесь почему-то самое что удивительно. В принципе, в фуре мы отдохнули, да, Машенька, достаточно. Ну да. Там даже на сон нас пробрало в фуре. Но глаз не смыкали. Да, мы в фуре глаз не смыкали, следили за обстановкой. Там был такой интересный мужик латвиец, нас подвез так хорошо. Вот стоянки какие-то. Барок, это эти стоянки, барок, Пантелеевский рог. Уже 7 часов вечера, а мы все в ожидании машины, которая нас привезет на гору Маяк на Болеславских озерах. Пока что-то вообще никто не останавливается. Было много машин на полчаса назад, но что-то совсем стало мало, да, Машенька? Машенька уже заскучала, значит, идти отсюда вообще пешком. Но мы не можем тратить наши драгоценные силы, Машенька. У нас еще много сил. Мы не можем тратить наши силы, у нас еще 2 дня поездки целых. Ну как замечательно, пойдем. Куда мы Ну пойдем? как Сашенька идти? Нам уже далеко идти. Да недалеко, хотя бы давай пройдем 10 км. Нет, Прогуляемся. мы очень устанем. Но мы целый день сидели. Мы даже не устали сегодня. Мы устали, мы ходили. Это 5 минут. Вот там дальше озеро Ельня. Там тоже стоянка, заказные 2 стоянки. Судя по карте, если смотреть, написано как заказные. Вот. Если что, мы туда пойдем. И там 2 стоянки дальше. Да. А туда на Маяк. И там тоже много очень стоянок, которые потом вам покажем. Сейчас мы идем к первой стоянке. Околица. Показатель. Каменица. Это первая стоянка на пути к Маяку. Мы сейчас ее пройдем. И пойдем прямо к Маяку, там поснимаем. И пойдем. Озеро Струста. О, какой красивый. Кажется, мы вначале перепутали, пошли дальше на кооператив Акменица, а вот на стоянку нам надо идти туда, по лесной дорожке. Поднимаемся мы в горку по тропе, которая на Маяк идет. Проходим первую стоянку околица. Тут, как обычно, много народу на околице. Какое-то там быдло еще музыку включило нашу стоянку. Даже могу заметить, что только с одной беседки идет музыка. Вот. Больше нигде. Это в этом прикол всякого быдла. Ну, мы здесь, конечно, становиться не будем. Мы идем на Маяк. И потом на остров. Там все стоянки посмотрим тоже. Фух, горочка такая нормальная, приличная. Да, Машенька?
Горочка приличная. Да, норм. Мы же до Карпат далеко, конечно. Но до Карпат далеко. Нам хватило этого Да. на сегодняшний день. Короче, такой трекинг идет у нас. Трекинговый парк, правда что. Интересно, такая конструкция здесь, где можно купить дрова. Хотя здесь еще валяются повсеместно. Огромная консервная. Да, огромная консервная банка с каким-то проемом, как в доте каком-нибудь. Там типа дрова, много дров. Первый раз такой вижу конструкцию в лесу. И вообще на стоянках в целом. У нас. Вот она. Такой цилиндр большой. Так, вот и дошли мы до горы Маяк. Сейчас будем подниматься наверх. Тут экологическая тропа. То, что нам надо. Трасса, маршрут указана. И направление движения. Так что идем вперед, смотрим. Поднимаемся на гору Маяк. Уже знатно притемнело. Тучи сгущаются над нами. Стало темнее. Здесь специальная лестница такая для подъема идет. Маш там все фоткает. Мы поднимаемся пока. Зеленая лестница. Народу, конечно, здесь вообще жесть на выходные. Особенно 3 июля. Паста вообще жесткая здесь. С грязищей такой. Приближается гроза. Мы сейчас скорее идем устанавливать. Когда приближается гроза, там дорога такой трешечок. Наверное, даже на машинах мало кто проехал сюда. Там, будем надеяться, на этой стоянке будет мало народу. Катер. Не, не катер. Похоже. Вышли на полуостров. За горой Маяк уже. Стоянку скажу позже, как называется. Стоянка Переволока. Пришли мы сейчас на стоянку Переволока. По сути, мы сейчас находимся здесь нелегально, потому что мы зажгли костер не на самой стоянке, а немножко дальше. Потому что произошел эпический фейл с стоянкой, так как мы пришли, встретили ребят, которые были недовольны нашим появлением. Как бы мы там не смогли стать, потому что они были против. Нам пришлось уйти немножко в сторону, пройти метров 200 и стать на берегу тоже. Но мы, конечно, немножко огорчились с одной стороны, но с другой стороны мы не можем пойти на другие стоянки, потому что там будет куча людей на машинах. И это полный трэш, короче. Там будет много музыки. Много музыки будет разной. там играть. Там Куча людей. шума, короче. Мы ушли просто в сторону, стали здесь вот недалеко от самой беседки, там Переволоки, стоянки. Вот.
немножко в стороне. Надеюсь, не приедет никакая бригада, не пишет никаких там ничего, нам последствий не будет. Мы спокойненько, тихо утром соберемся, все это затушим, соберем палатку и уйдем. Так что, ребята, смотрите, когда едете на Братславские озера, не знаю, есть стоянки, заказывайте заранее, или, ну, короче, тут надо смотреть, либо в будние дни лучше ехать, чтобы не было народа. Еще у нас молния и гроза. Да. За тобой Сашенька светает. Тут еще молния, гроза глянет к нам, ну, вернее, она где-то входит возле нас, но пока еще не заглядывала. Надеюсь, что и не заглянет, что не будет иметь. Конечно. Сейчас у нас светает, гроза, где-то зорница, да. Ребята, кстати, за стоянку заплатили 80 рублей. Они ее заказывали заранее. Они заказывали стоянку другую, там хуторок, как они сказали, дальше. А там уже люди приехали, нажались, они перешли сюда, здесь потом остановились, вот, и потом пришли мы. Вот так все было. И она как бы заказная эта стоянка, хотя на Maps.me там часть подписано 2 стоянки Переволоки, и одна из них не заказная. Вот. Ну, не знаю, почему так. Вот. Но тут написано, что Переволока заказная, и надо заранее уведомлять. Но мы этого не знали, к сожалению. Так что вот такие дела. Второе пребывание у нас на Братславских озерах. Ночью шел ливень. И, в принципе, целое утро, 11 часов идет ливень. Немножко прекратился дождь, но как-то везде небо все затянуто. И никаких решений не видно. Ни просветов. Вот, похоже, что все будет, ну, везде не будет дождь. Поэтому надо что-то думать. Это наш второй день на Братславских озерах. Сейчас готовим примерно обед. Собираемся, хотя дождь все льет, а дождь все льет. И поедем, может даже в Миоры съездим. Сейчас посмотрим, какой дождь будет. Вроде по прогнозам обещают даже к вечеру мало облачность и солнце. Но пока что вообще не похоже, что это произойдет, потому что везде все затянуто тучами. Такая белая пелена. Мы прячемся в палатке, не можем выйти из-за окна. Да, боимся. Потому что мы боимся, что нас спалят. И все, она ругает нас за то, что мы тут в лесу сидим. Все даже закончился. Но нам уже просто тупо лень вылазить из палатки. Да. Потому что тут тепло, хорошо. Еще уже поздно, надо спать опять. Мы приехали сюда, чтобы просто тупо поспать. Чтобы были такие планы огромные. Путешествовать, ходить по озерам. Но дождик сказал нам: сидите в палаточке, отдохните целый день. Поспите. И завтра пойдете дальше куда-нибудь домой. И дома поедете. И вот так вот целый день. Послушайте, какой ливень.
Сейчас 10 вечера. Очень сильный дождь за бортом. Прям настоящий ливень. На сегодняшний день самый мощнейший, наверное, дождь. То есть, получается, полчаса дождь не идет сегодня. Все остальное время идет дождь. Макс уже палатка стала настоящим убежищем спасительным. Тут. И переливая веревка повешена. Все сушится. Еще одежда. Ливень такой сейчас очень мощный. Здесь слышно. Сейчас мы находимся на горе Маяк, 71 метр. Мы идем обратно, домой уже. Как видите, небо все затянуто, погода не улучшилась. Да, Букашенька, впереди. Да, пасмурно, дождь. Сильно не думаю. Провели 2 дня на полуострове. Сейчас будем пытаться ехать домой. Либо стопом, либо на автобусе. Сейчас мы прямо вот на горе Маяк. Там за нашей спиной беседка. Интересно сделано. Красивые виды.